Всім привіт друзі, з вами з Стрикар і мені стало сталося цікаво. Як це побудувати такий будинок за 20 хвилин <кхід> повністю? Типа от такий я, допустим, будинок побудував за 20 хвилин. Отакого от амобуса я побудував десь за годину. Шитайте, я буду всі раз, а так то десь буквально 20 хвилин я їх і будував. <кхм> Мені стало цікаво. Я хочу... о, голямо. аж дві штуки, нормально. Я хочу тут десь побудувати. Ну, <кхм> невеличку ферму. Величку. Але вона буде не тут. Ця ферма пшенички, а. чуть-чуть вище. Я и хочу побудовать аж за 40 минут. Я думаю, что я справлюсь, поэтому засекаем. Так, кстати, я зараз возьму телефон. Сколько сейчас годин? Девять. Ага, ладно, я не буду телефон брать, если. Ну, я надеюсь, что у меня тут секундомер есть. Давайте введёмся в секундомер. Секунду мир. Секунду Ага. Uh -huh. Таймер, таймер, таймер. Минул таймер. Таймер. Ну давай, я зашл в Google. Просто вводим Онлайн он таймер. Mm. Так, стоп. Не надо. Так, стоп, це години, це години, извиняюсь, сорок ноль. Так. Поутіво. Стоп, я не понял. А куда молодим? Э, Не понял. <свист> Ладно, 45 минут. Получилось. Виду и я буду заполнять потому... Так, сразу берем. Вижу. <клес> Нам надо фарм. Что нам надо для фермы? Земля. Правильно, земля. Что у есть по земле? Um, много. Хм. Я просто хочу сделать такую ферму, чтобы на ней не добрались жители. А я и знаю, я не дебил. Ладно, не будем жителей оби обижать. Потом <клес> <клес> я сделаю такую штуку, которая для них будет недоступна. Это такая штучка, и получается там будет паркур. Конечно же, я ненавижу своих жителей. Поэтому я их заставляю на себя работать, но они не хотят, поэтому мне приходится их убивать. Да ладно, шучу я, жестоко жестокая людина, шо полумал. Давайте десь поднимем фарму, вот тут-то, наверное. Часть раз. Получается, это парнита вершины. Не, я землю не буду вытрачать пока. Просто покажется, все будет работать нет правда хотелось на 40 волн таймер бы запустить а лампу ну, если вы таймер онлайн запускать и на 45 минут потом будем работать за его правую. надеюсь так ну давайте короче я дроблю те лестницу и вот Ну якось и так оно выглядит по мне не надо Добути землі. Землі мені надо небагато. Та ладно, шучу, багато. Тільки тепер головна проблема. Нам треба ще зробити там для освітлення за 45 минут. Я не знаю, чи я встигну. Даже ну, якщо не встигну. Кажу сразу, це буде карма пшениці. Самое вероятнеешь, что я не придумать. Фарма обшарить. Ну давайте, я думаю, земли, наконец-то, надеюсь. И... <проб> Вернусь. Потому что вот дуже долго. Короче, на самый лучший результат 4,5 стака. Ну ладно. Уже хотя бы скейкись. <проб> <проб> Да, специально. О, нет, шлем. Че не ломаете от огня? Ну, я такая команда Кэл. Ладно. Блин. Не, ну а мус реально такой. Спалю тебя, скелет. Больше у меня вогне горить. Ну, короче, надо как-то туда паркурить. Блин, что Пока что мы не будем. Ребят, что делать? Как мы должны паркурить, короче. Давайте сначала сделаем разметку. 4, 5, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17, 19, 20. Mm. Теперь по когда уже должно быть 20 блоков. То есть, получается. Mm. Надо в будущем 9 блоков сюда добавлять. Ну, это не так уж и много. Давайте, 9 блоков. Сколько это? Получается так. А я тільки что понял, что я буду вправиться в дом. Не так ч, жители жалко, ну дом не дом. Надо е сносить. А! а не знаю, кто буду прыгать. Опа. А, нет, кстати, можно. Не, кстати, реально можно. Там нет. Жители. Не, мне кажется, жители не на стеке. Умниша тут пройти вот так вот взять, чтобы пройти, поэтому тем более сами город, что он это будет делать. <coughs> Давайте получается. Угу. Еще двенадцать туда раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, Одиннадцать. Все. <coughs> ну, в принципе, кайф. Фирма, кайф. Будешь, печеньки будут. Все печеньки всему голова. запомнится. Печеньки всему голова. Ладно. Да ну як? Пол хп. Обожаю. Миски у паркура это самое лучшее, что может быть. <связываю> Также миски у паркура. Хардкори. Ладно, сюда тоже 11 булок, поэтому... Кстати, там есть голем и два. Ух ты ж! Раз, два, три. Ну что, голем, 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 давай, давай! Ага, просто парм железо. <coughs> Все равно железо идти. правильно? Правильно. Я не знаю, таки, сколько мне времени у меня осталось, эти таймер вообще запущены. Не, да я этот таймер запускал. Я не помню, да я запускал. Ладно, я должен, иначе запищать, поэтому... Давайте я заранее наделаю контовку фермы, так, если запомню заполню, и потом вернусь. Короче, я посчитал, тут находится 9 юнок. 9 унок. Я впал. Ладно, то, что я впал, то не самое, что страшное. страшно. Страшно то, что тут 9 лунок на Примерно ну, типа тут два ряда подавить внук. 18 минут. То есть надо еще на раз, два, три, четыре. Да, надо еще четыре плюс давить. Четыре плюс давить. цел у нас выхода. Четыре плюс девять. А, 13. Все вспомню. Надо такая математика, блин, в голове хорош. Что бы знал. 11. Там ничего я роблю, так надо еще раз. Раз, два, три, четыре. Да? Да, значит, Да, спасибо. Мы получается должны да, уж... отсюда вот так вот админа, песчаник потратить на то, чтобы отсюда выйти. Кстати, не Амогус, а реально класс. Я не знаю, как запустить цей таймер, но... Кое-хти засехты, то получается еще 20 минут до се. А, так идеально. <клёх> Вообще идеально, ще 20 минут е. Так мы сделаем тут, получается, да тут зробимо ограду. А тут десь зробимо еще ограду Щоб Для освітлення Території А, тут є ограда. Ну тут є получается свет. Поэтому тут так и не надо. вот тут надо было ну, якось вот так скромно вы красивы ферму а, боже, мама, это на короче, надо опять позаниматься давай там получается я по времени все ориентируюсь сейчас 15 минут я у нас примерно Поэтому давайте дальше строить. Так. Получается сюда два блока. Оттуда два блока. Два блока. И вот тут надо так заделать. <coughs> Стоп. Два. Дальше два. Два. Ага, тут... Я запутался. Раз, два. То есть отсюда нам называется все начинать. Зараз. Давайте заново. Я просто отсюда все выкидал. Давайте все заново что подбираем, чтобы все было по идеалу. О, еще нормально пеша. Ну, боже, не бачит. А я тут ее заташу за... А, счет тратить. А вы что-то не у вас? А це шо? Шо за... стоп, Що за Що це за місто-руїн РПСВ, я не розумію. Откуда? Стоп, я бах якийсь? ну щось ж кажуть, що стільки зомбаків, що тут бути не должно. Мне реально кажется, что их тут стики просто не просто на их тоже много. Мне ничего из помогает. А у меня пор полтора хп. Да как? <coughs> <coughs> Ладно, я хотел просто показать их строить лунки, а тут на меня он стики миллиардов зомбаки нападает. Мегалемы скоро вынесу. Если я зараз не вступлю в эту гражданскую войну с Големом, я, возможно, потеряю шанс его убить. Давай, Голем. Шанс. Просто <свистит> за один удар. Имба. Не, не, Голем реально я в шоке. Ну ладно. Не будем его мучать. Сделаем ну, что-то полезное. Наконец-таки, надеюсь. А, тут есть сколько блоков? Раз, два, три, четыре, пять, шесть. А -а -а, понял. Тут, получается раз, два, три теперь на 0. Або все, или все. Ладно, тут не важно. Тут, получается, моя быть лунка где-то. Но из-за того, что тут я трошки ошибся, так же самое, как тут тоже в страйк, то ли я ошибся. что мне приходилось это все переносить. То получается, как и все таким образом. Раз, два, три. Ладно, жаль. Так. Хотя я ожидал трошки другого, ну ладно. Сразу же задел Так, так, так. <coughs> таким же таким образом мне надо, вообще туда же делать улодки. Это будет очень долго. Поэтому того я це не хотел показывать. Но, <coughs> ну, вот это уже скучно. Ну, давайте я лучше это уже дороблю, а потом, вам все покажу. Ну и все, я дострою и все. И у меня еще, как я бачу, наверное, осталось время. Я застиг 45 минут. Вы посчитаете 21.9. А сейчас 21.43. Поэтому у меня есть все время. Но что тут уже делать на этой ферме, я не знаю. только спыхать и посадите. Поэтому давайте это и сделаем. Потому что надо еда. Надо. А пшеница даже у меня нет. Тут толком нема на миллиард земли. Давайте просто попашимся с голем. Боже, удасть. удастся. О, я добыл. Я добыл рукопашку. Восемь железа сюда. Сори, Sorry, житель. Ты-то будешь не жителем, а житаком. Потому что Так. <сори> Эйтон, oh, а тут почти все выросло Ну, а Мугус реально по класс. Поэтому давай то, что мы делаем. Берем все наши палки. И делаем вот эти. Сколько? Багато. Ну, давайте сделаем три мотыки. Что я делаю? Что я наделала... А, налечу да, я одна. Слава богу. Так, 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 так. Теперь погнали по воду. А, там еще один голем. Это халявна фармилка железа, понимаете? Ну, теперь мне еще 18 всех штук надо заполнить водой. Ай. А ну, если с центра брать. О, так с центра бесконечно. Короче, давайте я это все заполню. И... Короче, опять тут, и давайте мы сделаем это. Да. Уже. Наконец-то вспахаем первый раз за Мехико. Ну, надеюсь, что первый раз, потому что... Та боже, ну, я просто Хуже, на еду опять пускаю. Чего? Ну ладно. Жалко, <coughs> что это, наверное, посредо, да? Можно сделать вот так. <coughs> ну и вон оно не будет. Вот так высохать, че шо он делает? трамбовывается. Я не знаю, справлюсь. Классно, ну ладно. <coughs> Я понял признак моей несимметрии то, что тут иногда по тройблок. Ну ладно, уже. Ай буду я буду ваннушую ферму Правильно и красиво. И ферма я вам скажу так, не всегда симметрична. Но туман, как было на крае, что все туда, куда ну контуры какие архипелаги. Я там настраиваю всего, чего я хочу. Ну, не то, что мне не надо было, поэтому моя страна и пропала, наверное. А, мне показалось, что там эндермен ходит от жителей. Ну ладно. Кстати, мне одной вот этих вот... Что я делаю? Я же забыл, что это, цена пошла. Ладно. Так, давайте сразу тут, Сколько у меня? 43 семечки. Хорошо. чего поле надо много. багато засіяти, щоб потратити. О, нет. Ладно. Не так уж и серьезно цену ладно, в принципе, я уже все засеял почти. И стол шерти. А так-то за 45 минут видео все запишу считай, это 22 минуты, и я вот сделал такую ферму. Даже меньше, чем за 45 минут. <coughs> Ладно. Это получается за сик 45 минут. За 45 минус 9. За это... 34 плюс 5. Стоп, 34 плюс 4, точнее, шатца получается. 38 минут, у меня еще даже время. Стоп, а тут? А, ну что ж, ж... Не той Майнкрафт. Да ничего, в Майнкрафте бедрок. Я так заметил, когда я играл на телефоне еще. Там, типа, вы можете садить где угодно. Хоч є світ, хоч немає. А на Java трохи друга механіка, що тут надо світ. Все тут вже нормально продумало, тому що рослин не може рости без світла. Це понятно. Представте, мені хватило двох мотик, щоб садити це все поло. Ну, щоб вспагати це все поло. Хотя не знаю, скидки буду рапас в ваших технічних работах, потому что вайп, я не знал, что он будет 27-го mm, 26-го обучаюсь. Я пропустил судную ничь. Я такий, ну ладно, типа, ну, не хочу я в... Я болен все-таки. Ум файтеры. Видите, как мы зараз будем болем право. Ох ты ж, Це я зря сделал. Паркур! Ой! Ладно! Сюда! Видите? Оп! Дальше! Оп! Оп! <с punch> я не знаю, как свой таймер записать, мне просто интересно. То есть 30! Уже сорок одну минуту, я как бы... 40, 40 минут я уже тут как бы рублю за все дело, всю свою ферму, все таки mm. А вам не интерес, скидится. а ага, тут я так трошки подразумеваю, что тут надо будет блоки Скикица... Ну, я понял, сейчас запрещить мне не интересно поэтому... я не знаю, можно еще попробовать сделать создавание этого мира давайте я зараз хочу убрать кровать и опять ей поставить, а она будет Google... типа, смотрите, я пропишу команду kill да kill так стоп, я, я, что я тут спавню, если ой, бог Ну это об кактус Нас Насморк заколоть об а кактус. Да ну як! Ну ладно, то не создам свою пометку. Мне надо чуть-чуть до песочек. Для песчаника надо 6 штук. Не, 5 даже. Ой, пять штук песчаника Да, мы ставим. Мы ставим пометку создавания этого мира, да. А это на чем холмику. Хотя я их создавал из кого-то колодца, ну. А я буду здесь на чем холмику. Получается раз, два, три. А, тут надо. Так, дальше на всем ставим вот так вот и вот так вот. О, это пометка создавания этого мира. Имба. Давайте тут сделаем такую даже штуку. Что тут? А буду расти, да, за талант. Шучу, шучу, киберзарский Я не буду сюда класс Короче, я трошки увлекся, начал засаживать. А на таймера еще не ты 44 минуты. Надо еще одна минута. И надо звонить. Наверное. Не знаю даже. как блин буду вообще это все делать, потому что, ну, мы... получается, я онлайн таймер никого не запускал. Это я вам по скажу. Алло, Амугус. Це саме що, що у мене. є. Але я ще може сделать брата. І він буде стояти рядом. Ну, це брат, якби Амугус. Брат Амугуса Амугусовича. Ну короче, друзі, став лайки. підписуйтесь на мій канал. А з вами Дисковою зустрічі. Ну вот, а чекайте это стрима завтра на Твичи.